Так, парни, всем привет! Видосик сегодня у нас необычный. Suzuki Grand Vitara, 7-й год. Завелся у нас, так скажем, дятел под капотом. Провернули, а тут вот такое вот счастье. Меняли массосъемные колпачки, и до этого цепь ГРМ. Проехали 7 километров и застучал движок. Вот. А машина прошла уже 300 тысяч. Так что вот такие вот сюрпризы. Чтобы добраться, блядь, до движка, нужно снять подрамник. А именно, чтобы добраться до поддона, нужно снять подрамник. Здесь закреплен передний мост, рулевая колонка. Вот, вывесили на подпорке. Машину вот поддонкратили, на чурке выставили. Вот такое вот счастье. Смотрите, кому интересно.